Всем привет! Раз уж мы занимаемся всякого рода разоблачениями, то почему бы не поговорить о чем-то не мистическом? Как оказалось, мы верим в любую херню, которую нам показывают. Кто бы сомневался. Мы живем в то время, когда люди всерьез переживают, кто же победит в битве экстрасенсов. Но сегодня мы разберем то, во что нас заставляют верить фильмы. Это «Пиранья». Вы посмотрите на этого ублюдка. Ну видно же, что он хочет сожрать наше сердце, причем пока мы еще будем живы. Но почему мы думаем, что они опасны? Почему в зоомагазинах в аквариум к пираньям для пущего эффекта погружают бутафорский скелет? 26-й президент Америки Теодор Рузвельт как-то отправился в научную экспедицию в Бразилию в 1913 году. Там местные жители решили устроить ему шоу и показали, как голодные пираньи съедают корову. Теодор, конечно же, был в шоке и сразу же все записал. Он назвал их самыми жестокими рыбами в мире. Все. С этого и началось приключение пираний в мир ужасов и триллеров. Пираньи 3D, Джеймс Бонд. Перечислять можно бесконечно, в каких фильмах и мультиках показывали пираний как кровожадных убийц. А что если я вам скажу, что не было ни одного зарегистрированного случая, что пираньи убили бы человека? Дело в том, что пираньи очень застенчивые, они не нападают на людей. Они едят чешую, других рыб, мелких животных, которые свалились в воду. А когда совсем нечего жрать и даже доширака нет под рукой, они едят друг друга. Хреново быть пираньей. Тогда почему все так их боятся? Ну потому что если большое животное покалечится и случайно упадет в воду, то со временем они, конечно, его съедят. То же самое касается и людей. Если вы вдруг по каким-либо причинам утонули, вас в итоге съедят пираньи. Они атакуют вас только тогда, когда вы угрожаете их потомству или пытаетесь их поймать. Было проведено кучу экспериментов, даже когда мужик кидал мясо в бассейн с пираньями, и они это мясо разрывали на куски. Но когда он сам туда погружался и просто сидел, они его не трогали. Так что с этой минуты вы тоже больше не будете верить в миф, что пираньи нападают и убивают людей. В общем-то, здесь только одна мораль. Там, где водятся пираньи, лучше не умирать. Погнали купаться. Ты чё, тупой? Ты видел, сколько там пираний? Они от нас живого места не оставят. Это все старые мифы. Ясно. Давай руку уже. Акулы — это тоже мифы, да? Ну, вообще-то да. Ну нет. Ну не может быть такого, чтобы это не было опасным. Фильм «Челюсти» и ему подобные, где люди пачками умирают от нападения акул, научили нас, что они очень опасны и нападают на людей. Но вот что я вам скажу. Это все очень сильно преувеличено. В год регистрируется меньше 10 случаев фатального нападения акул на людей. И то, это случайность. Да, именно случайность. Акулы не питаются людьми, им не нравится наш вкус. Зато им очень интересно, что вы такое за существо, как бы вас потрогать. Рук-то нет, зато есть зубки. Кусь. А руки-то уже и нет у вас. Зато акулки, видите ли, невкусно, и она уплывает. Из всех видов акул, а их около 450, напасть на вас могут только несколько, и то очень вряд ли, даже если вы будете кровью истекать. Это распространенный миф, что они чувствуют человеческую кровь на огромных расстояниях. Ну, как бы могут, только все это очень сильно преувеличено. Акулы чувствуют кровь не лучше, чем любая другая рыба, только эта кровь их вообще не интересует. Поэтому, если вы порезались в воде, это не значит, что они уже за вами выехали. Особенно, если вы порезались в ванной. И помните вот эти вот кадры, когда акула поджидает свою жертву, крутится вокруг нее и виден только плавник? Делать им больше нечего. Они поплывут дальше искать, что пожрать. Именно так говорят исследователи акул. Мы верим в этот миф, потому что сегодня любой инцидент, связанный с акулой, это новостная сенсация. И мы невольно думаем, что они хотят ворваться к нам домой и убить нашу семью. Охрана дикой природы пишет, что за 2016 год было всего 4 случая по всему миру, и что вас с большей вероятностью убьет молния.
такие дела. Двигаемся дальше. Боевики порождают очень много мифов. Конечно же, не нужно воспринимать происходящее на экране за реальность, но кое-что плотно засело в нашей голове. Бронежилеты делают вас неуязвимым. Вспомните фильмы, где человек в бронежилете получает очередь из автомата и с ним все в порядке. Вот с этим вот можно поспорить. С ним в любом случае будет не все в порядке. Пуля, попадая в бронежилет, даже если и останавливается, она передает кинетическую энергию уже человеку, нанося повреждения от обычных синяков до переломов и внутренних кровотечений. И это мы сейчас говорим о пистолетном выстреле в обычный легкий бронежилет, который носят полицейские. Если же взять в пример фильм «Назад в будущее», который вы точно смотрели, вы должны помнить, что Док выжил от выстрелов из автомата Калашникова, потому что на нем был легкий бронежилет, который не видно под одеждой. От таких выстрелов Док бы не спасся. И вот как бы это все закончилось. Существуют вот такие вот военные бронежилеты, которые смогли бы вас спасти от такого выстрела. Но герои боевиков почему-то такие не носят. Так что знайте, вы не всегда сможете встать, даже если на вас бронежилет и в вас попали из обычного пистолета. Конечно же, они работают, но немного не так, как нам это показывают. You're gonna be fine, baby doll. How was that? Not so bad. Kind of fun, huh? Есть еще забавный момент, который мне очень нравится. Вам же не приходило в голову, что это работает немного не так, как нам показывают? А все потому, что голливудские блокбастеры заставили нас так думать. Вы только посмотрите на это. На самом деле это, конечно, неправда. Глушитель действительно приглушает звук, который исходит отсюда, но весь остальной звук остается. И эта штука также служит для того, чтобы вы могли стрелять в здании и не оглохнуть. Или если вы снайпер, сидите в кустах, и когда вы стреляете, вас не видно, потому что глушитель выполняет функцию пламегасителя. Вот как на самом деле звучат выстрелы с глушителем. Согласитесь, это не совсем тихо, и если бы в фильмах был реализм, то выглядело бы это примерно вот так. Ну что ж, вот такие вот мифы нам подарили фильмы и сериалы. И если присмотреться, то совершенно в каждом фильме есть вымысел, в который мы охотно поверим. И проверять, конечно же, не будем. И раз уж мы заговорили про мифы, то вот уже сейчас в онлайн-кинотеатре Иви появился первый сезон сериала «Британия». История про римлян, кельтов, друидов и тайну камней Стоунхендж. Господи, я надеюсь, этот сериал не понаплодит новых мифов. Но верится с трудом. Ну, по крайней мере, про Стоунхендж вы всегда сможете узнать из моего старого ролика. Но я отвлекся. Британию я пока не смотрел, но очень хочу. Ведь, судя по трейлеру и отзывам критиков, она очень напоминает «Игру престолов», до нового сезона которой еще больше года, черт побери. Так что это очень хороший подарок для всех любителей исторического фэнтези. Я посмотрел трейлеры, и мне визуально все нравится. Битвы на мечах, красивые женщины и мужественные мужчины. И, конечно, мое любимое — мистика. Тонко переплетенная с реальными историческими фактами. А если вы уже посмотрели, обязательно пишите в комментариях свои отзывы. Мне очень интересно послушать ваше мнение. Кстати, этот сериал можно смотреть только в онлайн-кинотеатре Иви. Причем на любом удобном устройстве. Компьютере, телефоне, приставке. Мне удобнее всего на приложении для Smart TV. Там даже есть субтитры и оригинальные звуковые дорожки. Смотри любимое кинцо и познавай язык. И я, если честно, искренне не понимаю, почему вы до сих пор не закрыли видео и не пошли смотреть этот сериал. Я вот сейчас пойду, потому что первые серии вышли еще 19 января. Кстати, ссылка на сериал на Иви в описании. Быстро жмакай и иди смотреть. Я надеюсь, вам было интересно сегодняшнее видео, и вы, как и я,
узнали хоть что-нибудь новое. Мифов еще полно, и если вы хотите услышать о них из моих уст, пишите об этом, пожалуйста, в комментариях, и мы снимем для вас еще. Да, кстати, сколько же там у нас подписчиков? Почти 1 миллион? Надо же что-то снять по такому поводу. Надо бы этим заняться. Ладно, я шучу, на самом деле мы уже больше месяца готовим для вас кое-что необычное. На самом деле обычное. Просто вряд ли кто-то делал такое, ну, по крайней мере, в последнее время. В общем, главное, ждите. Заранее спасибо. До скорых встреч. Мы пойдем снимать. Короче, скоро увидите.